Вот. Мы остановились как раз на чем? Он жестоко с детьми своими, как бы не своими, и не опасается, что Турцию купить напрасно. Понимаете? Вот, Верховная Рада, вы там заседаете, правильно? А Украина ваши дети. Вы же не заботитесь об Украине, а кабинет министров. А Украина ваши люди. Вы же не заботитесь о них. И прочее, прочее, прочее. Вы же о людях не заботитесь. Тогда что вы делаете на Украине, а? Если вы не заботитесь о людях Украины? Или вы думаете, что вы можете уничтожить украинскую нацию и сделать свою нацию? Не получится. Не получится. Быстрее глухонемые будут там заседать, чем ваши законы глупые. Понимаете? От ваших глупых законов вся земля устала. Начиная американские, Объединенные Нации и прочее, прочее. Законы глупые. Разве один глухонемой под ваши законы подстроился? А? Нет. Потому что глухонемой знает, что вы глупость говорите. Он не умеет говорить, он не умеет слышать, но он понимает, что вы глупые. И объяснить вам не может, потому что вы не поймете. Вы не поймете, что духовный мир, находящийся в глухонемых, подчиняется Богу. И произвольно глухонемой понимает, что Бог всегда ему поможет. Потому что он лишен разговора и слышит, он лишен этого. Он этого лишен. И поэтому живет по плоти и страдает по плоти. Но он понимает, что он не может повлиять. Он понимает, что он не может повлиять. Он понимает, что он Лазарь, он просто Лазарь. Просто вместо проказы у него нету речи и нету слышания. Понимаете? Замечаете, как Бог с вами разберется? Потому что Бог не дал ему мудрости и не уделил его смысла. Замечаете? Бог за страуса говорит, это значит в Верховной Раде, в Объединенных Нациях, в Америке, Наполеоны, ваши все, которые войны устраивали. Чингисхан, Мингисхан, это значит, потому что Бог не дал ему мудрости, а? Чингисхан. Значит, у Чингисхана мудрости нету. Значит, у Путина мудрости нету. Путин, у тебя мудрости нету, оказывается. И не уделил ему смысла. Путин, у тебя и смысла нету. У тебя ни мудрости нету, ни смысла нету. Тогда как ты можешь президент? Потому что там народ глупый. Москва, вы глупый народ. Вы народ глупый. У вас нету мудрости и смысла. Ваших детей хватает на войну отправлять в Москва. Вас уничтожают. Вашей нации Москва не будет. Потому что печенеги там поселятся. Глухонемые придут, вас выгонят, и там поселятся печенег. Чтобы печенеги для них трудились, для глухонемых. А глухонемые будут как фараоны заседать, чтобы им служили. А Москва будет с вами так. И когда подниметесь на высоту, посмеется коню и всаднику его. Видите? Кто это? Уже здесь идет о ком? Крылья павлину, ну я что-то не видел, чтобы павлин летал. Или страус, я не видел, чтобы они летали.
А когда поднимется на высоту, посмется коню и всаднику его. Замечаете, как Бог красиво говорит, как красиво объясняет, начинает. Ты дал крылья красивые кому? Павлину. И перья страусу. Но они что-то не летают. Ни павлины, ни страусы. А когда поднимутся на высоту, посмеются коню и всаднику его. Потому что страус может разогнать скорость быстрее коня. Понимаете, как Бог интересен. Замечайте, какой Бог любящий. Сколько в Боге премудрости. Он Иову объясняет, чтобы Иов вник. Дальше. Ты ли дал коню силу и облег шею его гривою? Понимаете? Гривою. Зачем? Чтобы идею смог схватить, запрыгнуть и скакать. Конечно, завезли кто? В Индию. Испанцы, французы, англичане. Они завезли туда. Замечаете? И там они как ослы размножились. Они там размножились. Потому что территория была разброшенная. Индейцы не заботились о земле, Не заботьтесь, не устраивали там культуры. Там есть север. В Америке есть север, юг, запад, восток. Все есть. Но они не заботились. Они жили беспечно. Бога не искали, ничего им не надо было. Замечаете? Дальше что у нас идет? Можешь ли ты испугать его, как саранчу? Храпение на зле его ужас. Это уже за коня говорит. Видите? Как саранчу испугать нельзя коня. Ну, если стрельнуть с оружия, конь испугается. Но когда привыкнет к стрельбе, он не обратит внимания. Он быстро учится. Конь. Быстро учится. Замечаете? Он сначала дикий. Но когда его обуздаешь, приручишь, ручной сделаешь. Как и страус, как и павлина, как и прочее. Пища. А глухонемого сможете обуздать, прирастить. Потому что он видит, он умеет читать. Страус не может читать, конь не может читать, а глухонемой может читать. И глухонемой понимает, у него нету своей территории. У него нету своей родины, у него нету ничего. Ему дали паспорт. Он идет выбирать депутатов, все выбирать. И он понимает, его обманывают. Глухонемого обманывают. Его обманывают. Он придет в церковь, и там тоже обманывают. Написано, что глухонемой начал говорить. А почему священников нет этой власти? Тысячная церковь. У Мунтяна тысячная, миллионная церковь, миллионная. Потому что харизматы, они не представители Бога. Преступники. Потому что они бизнесмены, американцы. Харизматы, вы просто американцы, вы не божьи, вы американцы. И все лишь. Защити, владыка, страну. Даже от коня польза есть. От коня.
чем от харизматов. Они говорят вроде от тебя. Но война с Америки же пришла. Пока харизматов не было, харизматы когда появились? Где-то в 80-х годах. Я тогда узнал о харизматах. Пока их не было, как было хорошо, владыка. Сколько харизматов сделали зла. Убери их с Украины, они как мучают людей. И тебе за все слава Отцу, Сыну и Святому Духу на веки веков. Аминь.